Сегодня я буду делать два костера квадратной формы 10 на 10 сантиметров. Я развела 105 граммов смолы, так сказать, наугад, но должно хватить. То есть часть, она у меня уже постояла минут 15. Часть я отлила, вот сделала такой золотой цвет. То есть для этого я смешала такой вот золотой краситель и жидкий. Вот два красителя. То есть очень прозрачная смола. Вот это хорошо видно в таком прозрачном стаканчике. Для начала я по краям налью вот эту вот золотую смолу. Что как-то у меня не сильно получилось по краям. Сейчас. Сейчас наливаю в центр прозрачной смолы. И у меня здесь осталось еще немного смолы. Я сейчас добавлю туда черный краситель. Капельку черного. Он загустел, что ли. Так. И вот такой у меня еще перламутровый есть. Где-то вот столечко вот добавлю. Перемешиваю. Так, даже, наверное, еще много смолы это. Буду по кругу наливать. Подождите, поторопилась. Еще у меня есть вот такая золотая поталь. И я ее в центр сейчас положу. Немножечко так. И в эту штучку. Немножечко в центр. И утопить надо. Здесь что-то совсем у меня мало получилось. Вот еще немножечко. Здесь более густо так. Здесь даже поменьше. Кусочек еще туда переложу. Так. И вот теперь я по кругу наливаю тоненькой струйкой черную. Так. И во вторую тоже. Здесь тоже, чтобы
бы закрыла нашу поталь. Неудобно из такого стаканчика на самом деле наливать. Достаточно. Теперь воспользуюсь газовой горелкой для того, чтобы убрать пузырьки воздуха. Ой. Теперь нужно накрыть чем-то, чтобы защитить от пыли, и оставляем до полного высыхания, то есть часов на 20. Вот такой получился результат заливки. Это я уже покрыла с обеих сторон финишным слоем, то есть термосмолой. То есть все переливается, совсем другой эффект, нежели как получилось в тарелочке, но тоже очень интересно.